Друзья мои, здравствуйте! Приветствую вас на своем канале Таро Солнце. Зовут меня Татьяна. Давайте посмотрим коротенько, что постучит в вашу дверь. Что прям вот-вот постучит в вашу дверь. Коротенько глянем. Не забывайте о том, что расклады общие. Это не личная консультация. Видео актуально в день, когда вам YouTube его выбросит, когда вы найдете его. Итак, что скоро постучит в вашу дверь. Ух ты! Кто-то для себя примет, знаете, решение, уже хватит тянуть на себе какую-то лямку. Да, хватит печалиться, да, потому что, ну, уже все, нет сил, просто нет сил. А с чем это связано? Слушайте, ну, ситуация, которая длится очень давно, да, какая-то ситуация из прошлого, что-то здесь начнет набирать обороты в вашей жизни, да. Примите для себя решение, что уже достаточно мне терпеть, тяжело, не хочу, да, много печали приносит мне это в жизни. И будете для себя принимать какие-то очень важные решения. Знаете, как будто бы что-то, вот, как озарение какое-то на вас найдет, да? Да, вы начнете отстаивать себя, отстаивать свое мнение, да, здесь может быть связано что-то у кого-то с социумом, да, может быть это дела рабочие ваши, да, какая-то была, может быть, решите, что хватит мне, да, за кого-то делать их работу, да, мне своей хватает работы, и просто-напросто начнете отстаивать уже себя, да, что не хочу этого делать, да, пусть каждый занимается своим делом, может быть, вы кому-то помогали, да, и вам это уже в тяжесть было. Вот. И решите вы все-таки, будете как-то себя отстаивать, свое мнение как-то будете отстаивать. Вот. Ну, очень хорошо. А скажите, к чему же, давайте спросим, к чему же все это приведет? Да? Вот эти ваши все действия, к чему приведут ваши действия? А к вашей новой жизни. Перед вами будет открываться новый мир, да? Перед вами будут открываться новые возможности. Кому-то здесь начнет поступать какая-то ценная для вас информация, да? Какой-то, может быть, ценный звонок поступит. Да? И вот вы решите, в связи с этим каким-то звонком, вы решите, что будете принимать какие-то важные для себя решения. Да? То есть разрешить какую-то тяжелую для себя ситуацию. Да, и вы решите пойти уже новым каким-то путем для себя. Кто-то решит, да, уйти с работы, работа, которая надоела. Кто-то решит заняться решит уйти с работы, да, и новую работу для себя какую-то. Кто-то решит, да, пойти на новую работу. Кто-то для себя решит просто-напросто какие-то тяжелые отношения закрыть, да. А в связи с чем? В связи с тем, что вы получите какой-то либо звонок, либо смс, да, какое-то важное сообщение, и вы просто решите, что хватит, все это нужно заканчивать, и нужно идти дальше. Ну, давайте, что еще стучит? Что стучит? Здесь будут какие-то события, которые вас подуспокоят, да, и как-то приведут вас в гармонию. У кого-то на пороге какие-то события, именно которые имеют увеселительный характер, да, здесь выпивка будет, да, какие-то встречи будут, предстоят какие-то вам встречи, будет очень много общения у вас с людьми, очень много общения. Но смотрите, в вашем обществе может быть человек, который очень острый на язычок. Да, и с этим человеком не стоит очень откровенничать, потому что, ну, потом человек может это просто против вас все обернуть, и какие-то могут быть сплетни потом пойти, поэтому будьте внимательны к своему окружению. Вот так, друзья мои, вот так, до свидания, всем мирного неба и крепкого здоровья.